down, now mama's getting hot. Got her bills to drop. Мы без света. Валера пошел заправлять генератор, чтобы немножко подзарядиться, включить морозилки, холодильники, зарядить телефоны. А я стульчиком играю. Николь песни поет, А да? я стульчиком играю. Оля танцульки нам устраивает, развлекает как может. А кто песни поет? Ничего себе, пивунья какая у нас тут есть. Да, Кира, не надо. Кира учит петь песни, да, Кира? Она повторяет. Николька, она повторюшка. Маша. А, это Даша. Я думала, ты Маша. Я танцую. Уроков, естественно, нет. Света нигде нет. Это я была. Пой песню, Николька. Ой, ой, уже трется, спать хочет. Смотрите, что у нас творится. Наш каминчик декоративный переезжает. Убираем место, потому что... Что будет? Догадайтесь, напишите под видео, а я буду потихонечку снимать. Собираем пыль с дров. Сейчас покажу, куда переедет. Куда уже переехал камин. Бутафорный. Марк сидит, страдает. Слава богу, можно генератор включить и чуть-чуть подсветить. А каминчик переехал сюда, ко мне в комнату. Вот по-другому все, видите? Все по-другому. Эти шторки я сниму. Вот. И будет у нас вот такой камин тут. Тут можно будет и подарки складывать детям на Новый год. Может быть, елку можно будет поставить в угол. Этот угол надо будет перевести в Маше комнату, этот стол. И навести порядочки. А сегодня задача разобраться с малышковыми вещами. Да, друзья, кто угадал, молодцы. К нам приехала буржуйка наша, наш камин. Сейчас будем устанавливать. Это так волнительно, честно говоря. Это трубы. Вот машина заехала к нам во двор, чтобы легче было, меньше таскать. Это все тяжелые. Лежит, ждет. Разгрузились ребята. И машина куда-то уехала. Я, кажется, понимаю, куда. У нас тут еще кое-какое событие вроде бы как намечается. Так, немножко разобралась с вещами. Кое-что отложила на сохранение. Мало ли, да? Все может быть, а кое-что собрала, чтобы отвезти на гуманитарную помощь, отдать малышатам. Тут у нас красота. Пока работает генератор. Николька проснулась. Дети по комнатам разбежались. Тут пока идет потихонечку работа. На крыше в основном. Да, вещи, которые совсем малюсенькие. Оле тоже дала немножко для игры. Пускай играется. Я ей пообещала кое-что дать
из вещичек для маленьких куколок, для пупсиков. Она любит. Тут трубы занесли. Ножки они чуть подутоплены. Так, у нас считается вот это. Ну что, процесс пошел. Будут устанавливать трубы. У нас 3 метра потолки, даже чуть больше. Труба будет очень длинная, высокая. Ребята пьют кофе. Холодно на улице. Камин камином, а у детей обед по расписанию. Как-то так приспосабливаемся сегодня. Фух, что-то я так волнуюсь. Николь в шоке. Может, пойдем в другую комнату, чтобы не пугалась? Николька? А не, ей все равно, по-моему. Главное трактор. Она видит синий трактор. Я сейчас ее спать буду ложить. Такое ощущение, что Марк больше боится, чем Николь. Марк не боится, он с ума сходит. А ребенка? А ребенок давай в комнату, Даш. Мало? Так, мы без света. Нужно было временно отключить генератор. Вот что у нас тут происходит. Пока я Николюшку укладывала, приехал дедушка из села, навез шоколадок деткам. Еще какие-то вкусняшки. Давай посмотрим. Рогалики? Да. Домашние рогалики. О, это Дедушка вкусно. сам Это дома... Дедушка сам напил? Сказав, что... Это из села. Домашние рогалики нам передали деткам. Такая вкуснятина. С чаем надо? Мам, а можешь открыть? Вот, друзья, ни разу не пожалела о гирлянде на батарейках. Почему? Потому что, во-первых, сначала я использовала как декор новогодний. На Новый год вот такие звезды на камин ложила. Было очень красиво. Потом, когда родилась Николь, очень удобно ночью включать такой ночничок. Видите, я так раз включила ночью и покормила ребеночка. И не надо яркий свет включать, и яркий свет не будет никого. И особенно не пожалела сейчас, когда нет света. Эта гирлянда работает как фонарь. Так что если у вас есть возможность купить вот такую гирлянду на батарейках, просто must have, купите обязательно. Потом она вам пригодится на все случаи жизни. Мы пока еще без света. Сейчас сколько, Даша? 3-4 часа, да, где-то? Николька играется в кроватке. Да. Мы ее развлекаем, как можем. Ой, да, что-то прохладненько уже под вечер становится. Надо утепляться, одеваться. Чуть-чуть ниже опустить, это прижали к потолку. Поспешил. Он вот там, где ближе к багету. Все забрызгали красочкой. Она должна подсохнуть. Трубу покрасили. И ждем до полного высыхания и будем испытывать. А параллельно варим молоко. Огромную кастрюлю папа привез из села домашнего молочка деткам. Прям хорошего домашнего молочка. Такие щепочки, чтобы они ранились.
Это герметик заводской. Только пламя. Дым я не протолкнул. Ну, он слышно. Сейчас воздух хороший, тяга пошла. Все, и кидаете туда розетку, поджигаете все это дело. И закрываете. И пусть она все разжигается. А что, сверху будет разжигаться? А? Нет, там внизу есть газетка, я надо же понял, надо просто. подкрутить. Это же сухие же дровишки, Да, главное, чтобы да, сухие да, были. да. Ну, сейчас подхватит. Ну, подхватит еще раз разожжем. Ну что, Первая протопка. первая протопка. Что, Валер, скажешь? Запах еще краски? Ну, Пока нету этого запаха дыма. Еще и открыты окна. Пошло. Если что, вот видишь, рукавица есть на кухню. Фирменная, Угу. добрая. А это что? А это залу, если там в ящик скидывать. Угу. Ничего, так классно смотрится, да? Ну, это еще огня почти, считай, нету. Это он просто разгорается чуть-чуть. А потом, когда тут прям огонь будет стоять. Ой, то еще хочется, чтобы балкон- уже тепло пошло, честно говоря. Ну, надо, естественно, тут поубирать пыль эту. Вот. Очень круто и красиво. Что, малышка, тебе тепло? Да. Первую протопку делаем. А потом завтра утречком надо будет еще сделать протопку. 5 протопок надо сделать небольших. А потом уже будем топить. Ну, подробнее Валер расскажет в отдельном видео. Я так вам бэкстейдж поснимала вообще, что у нас происходило с моего взгляда. Валера больше видел, больше знает и больше расскажет. Так что осталось дело за уборкой и нанести дровишек, чтобы подсыхали. Ну а подробную информацию это уже на основном канале. Смотрите. Так, сейчас посмотрим, какие поленья закинем. Так, открываем по чуть-чуть. О, смотри какая. Угу. Это шамотный, да? Кирпич там. Это не шамот, это вермикулит. Типа что-то такого, типа шамота. Угу. О, и теперь оно уже на углях должны эти здоровые Подсушиваться поленья там и уже гореть. зажечься. Ну, красота. А здесь еще Сейчас я вам еще не все показал. Сейчас они смотри, как пойдет. Видишь, как уже сейчас пойдет пламя. Ой, какая красота. Слушай, и тепло такое, да, вообще. Это он еще не обгорел, он еще обгорит, чтобы нормальный запах был. Ну, запах нового, да, стекло, пока. видишь, чистое. Вот это не самое закапчивается. Из трубы сейчас вообще почти что ничего не идет. Да? Да. Потому что нормальные дрова нормально горят. Красиво. И тепло. А теперь на минимальных, допустим, можно вот убавить так. Это что, будет дольше гореть, да? Так, да, тогда меньше воздуха поступает, ты видишь? Огонь И так такой интересно, огонь да. такой Прям, более знаешь, медленный, как да. этот... Эстетика. Видишь? Угу. На стекло можно чуть больше подать. Красиво. И тепло какое-то. Угу. Вот так. Так что будут у нас уютные, теплые вечера. Максимально пошло. Видишь, вот сейчас мы на максимальный огонь. Видишь, как оно? Какой огонь пошел. Угу. А чтобы экономить дрова, мы перекрываем вот тут. И оно будет по чуть-чуть. Класс. Все. Теперь можете убирать часто, Катерина. Угу. На стекле 300 градусов. Труба в начале
190, 219 градусов. 144. Ну нормально, кондиционер 30-35 градусов, все нормально. Нормально, да? Так. Вот смотри, самое, Нет. это стекло, конечно. Вот стекло, оно еще отражает 300, внутри 300 градусов. Плитка внизу нагрелась, ну не нагрелась пока. Ну, потому что еще мало топили, 27 градусов. Вот когда на выходе. Самое горячее Самое место. это вот здесь вот на стыке вот труба и печка 248. С боков стоит вермикулит. Она не сильно горячая. Ну как бы, она потом разгорится до 140 градусов. Видишь, 150 градусов. То есть нормально. Сзади 100, 125, 130 градусов. Нормально. Стенка вот эта прогреется. И вот здесь Будет потом, как- если долго топить, то с этой стороны будет тепло. А, знаешь, как у бабушки грубка Да, и стена теплая. Так надо ее плиткой обложить. В общем, мы Точно. немножко потопили, уже тут тепло. Валерка, надо плиткой стену обложить, и будет еще больше тепла. Не обязательно. Смотри. 200, 164. Под самый потолок, ну, если мы еще сильно не топили, вот где заканчивается одностенная труба, 110 градусов. Вот это все, как бы батарея такая вот. Тут пошел утеплитель, все. 62 градуса сразу переходит, в 2 раза меньше, то есть под потолок. И сам вот этот вот 53 градуса козыречек. Класс. А вот тут вот 100, 110. Посередине 126. 126. И около самого выхода из печки 240. Сейчас нагреется. Ну да, видишь, как оно вот тлеет. Ну это ты на минимум, да, Да, поставил? это еще не самый минимум. Самый минимум это еще вот это вот Ага. поставить. Тогда оно будет долго вообще давать тепло и тлеть. Ой, так хорошо Слушай, посидеть, жарко, Валера. Классно? Представляешь, прийти с улицы, да, Да. и тут присесть, дрова трещат. Давайте я Ну, покажу всё. фокус, смотри, снимай. Сейчас вот открываем максимальный огонь. Давай. Сейчас огонь пойдет. Пошла, да, тяга, я слышу. Сейчас будет гореть. Сейчас он разгорится. Ой, слушай, жар такой пошел. Тут у нас эти твердые дрова. Угу. То есть видишь, сейчас, то есть оно разгораться начинает. И быстрее, конечно, сгорать. Ну да, тут можно Да. регулировать. То есть мы регулируем, чтобы ставим на минимум. И шибер открытый у нас. Пока так играемся. Шибер это тоже такая заслоночка, которая перекрывает немножко тягу в трубе. Не полностью, Мгм. на процентов 30 остается, потому что это для не задохнуться, чтобы дым сюда не пошел. Ну понятно. Здесь можно чуть-чуть немножко приоткрыть, в эту сторону выгонять. Sat you down